Массажер с двумя головками, которые бьют по очереди, как два мини-кулачка. Это компактная пушка против зажимов в мышцах. Двойные насадки работают в 3 режимах. Ударный пробивает даже глубокие узлы. Вибрационный расслабляет после тренировки и разминающий нежно месит шею и плечи. Легкий 600 грамм и тихий шумит на минимуме. Заряжается через Type-C как телефон и держит заряд до 20 часов. Хватит на месяц сеансов по 20 минут. Фишки: алюминиевый корпус не царапается, приятно лежит в руке. 6 силиконовых насадок в комплекте для спины, стоп, ахилла. Умная защита сам выключается через 10 минут, чтобы не перегрузить мышцы. Подойдет спортсменам для восстановления и офисным работникам, чтобы размять шею после рабочего дня. Да и в поездке удобно брать. Есть чехол, а размером с небольшую бутылку воды.